Так, очень много вопросов на самом деле насчет дверки. Где я ее покупал? Вот 5 минут назад у меня спросили, где я заказывал петли и замок этой дверки на печке. Петли покупал в Леруа Мерлене, ну, я думаю, они везде продаются. Вот с этой стороны гайку приварил, 8. Вот. Извиняюсь за бардак. Я тут в бане поставил печь. Дрова вон валяются. Короче, занимаюсь отоплением. Подключаю печку к полам, к батареям и тому подобному. Короче, вот эти закругленные части тоже спрашивают, как ты их делал. Это четверть трубы. Просто четверть трубы, аккуратно приварена и зашлифована. Вот она полукруглая такая получается. Вот это вот тоже куплено в Мерлене штука для шибера. Вот она крутится. Вот. Вот это тоже четверть трубы, только она движется. Вот болтики, там снизу тоже есть. Короче, видно. Значит, насчет замка. Вот замок. Вот ответная часть замка. Смотрите. Здесь где-то пружина стоит, а вот. То есть все просто. Дверка уплотнена шнуром. Забыл, как он называется. Зелененький такой. Это не асбест. Вот. Собственно говоря, дверка, она полностью своего изготовления. Я нигде не заказывал, нигде не покупал. Вот. С этой стороны петли прикручены. Ой, к удлиненным таким гайкам, муфтам. Не знаю, как их назвать правильно. Вот. Вот так вот работает шибер. Вот эту конструкцию, короче, делал сам. Не получилось ее слезать у Ферингера. Ну, точнее, даже не то, что не получилось. Захотел бы, получилось. Просто вот сделал вот таким образом. Просто так практичней для меня получилось. Ну, может быть, и проще даже. Вот он открывается. Видите, все плавненько поднимается, опускается. Главное сделать вот этот вот запор. Вот этот вот. Он плотно закрывает шибер. Там нету щелей вообще. Совсем. Ну, так, не дозакрывал я, ну, короче, не важно. Он реально плотно закрывает. Вот. Ну, что еще могу сказать? Окно у меня крепится на... базальтовый шнур называется. Само стекло крепится тоже на базальтовый шнур, то есть он просто здесь лежит. Если дверку снять и положить, я уложил шнур, приклеил его суперклеем, получается. Вот. И на него сверху просто положил стекло. И вот мне пришлось сделать такую конструкцию. Вот это вот окошко, оно отдельное. Вот. А вот это вот, это квадрат сантиметр на сантиметр. Этот квадрат, получается, вот в 4 местах прикручивается. Он прижимает вот эту конструкцию. То есть вот такая дверка получилась. Ну, ответная часть. Понятно. Она выпирает. Вот это вот, это я специально на самом деле отточил. Просто печка 2 года лежала просто так, без действия. Только в этом году решил продолжить баню. Поэтому немножко кое-где там проржавело. Ну, в общем, короче, решил зашкурить все полностью. Просто перекрашу вот и все. Когда уже перекрашивать буду потом, когда баня будет готова. Вот. Потому что сейчас сварочные работы. Собственно говоря, все летит. Вот эту штуку тоже подкрашу. Это грязь какая-то. Короче, вот так вот получилось.
Зольный ящик. Ну вот, наверное, все. Не знаю, что еще показать. Короче, дверца вот устроена вот именно так. Вот, и захлопывается она, получается, вот, толкаю, тык, щелкнуло, все, закрыто, не открывается. Ну, вот как-то так. Полный обзор дверцы сделал.